Шляпка вьюга, вот с таким вот цветком, натуральная мех, отделочка и натуральная замша. Это шляпочка в стиле ретро, отлично подойдет дамам с челочкой, с корешечкой, кто носит оправу. Элегантный такой цветочек, который объем придает. Ушки здесь закрыты, очень удобный вырез сзади, то есть ничего не мешает. В двух расцветках представляем темно-красный и черный. Стоимость такой модельки 58 тысяч тенге. Для заказа, пожалуйста, пишите нам на WhatsApp, который находится номер телефона в шапке профиля вверху, либо в описании внизу. Подойдет данная модель на размер 56-58. Примерю вам и в черном цвете. Итальянские ткани, внутри мембрана. Ваша шапочка.